Есть два способа переезда, легальный и нелегальный. Нам не очень понравилось отношение к иностранцам. Бывали случаи, когда работодатели этим пользовались. В чем разница между CV и резюме, вы знаете? Я знаю. Дмитрий, расскажи свой опыт. Здравствуйте, вы на канале Дмитрия и Елены. Здравствуйте, Дмитрий. Здравствуйте, Елена. Какая тема нашего сегодняшнего ролика? Сегодня мы хотели бы немножко рассказать и поговорить об иммиграции в Ирландию, в Новую Зеландию. Мы жили и там, и так случилось, что сегодня мы с одним из знакомых почти 1,5 часа про это проговорили, рассказали ему, что как, увидели, что достаточно много всяких и стереотипов, и люди не знают, как эмигрировать, не знают, как в целом этот процесс происходит, и просто чтобы люди не повторяли наших ошибок. Мы расскажем на нашем опыте, как мы переезжали в Новую Зеландию, по каким визам мы это переезжали, как мы это делали, как мы переезжали в Ирландию. Надеемся, это поможет вам сделать ваш переезд более комфортным и более продуктивным. Да. Также обсудим такие вопросы, как поиск работы, поиск жилья и вообще плюсы и минусы иммиграции. Да, зачем это делать, зачем переезжать. И нужно ли это делать. Собственно, прежде чем начинать рассказывать, как это сделать, наверное, стоит рассказать нашу мотивацию, почему мы переезжали, потому что я прожил 15 лет в России, Лена прожила всю свою жизнь в России почти до того, как мы решили переехать в 17 году. У нас в целом была больше мотивация, это более спокойный образ жизни. Я до переезда работал ВКонтакте старшим системным администратором, и в какой-то момент я понял, что надо уже как-то дальше расти на иностранные рынки, разговаривать на иностранном языке, иностранные технологии, и в целом развивать свой кругозор. Это была моя основная мотивация. Моя первоначально, да, также я работала на хорошей должности, главным бухгалтером в IT-компании. У нас не было цели именно улучшения материального какого-то благосостояния. Больше хотелось смотреть мир, пожить именно в других странах не как турист, а как житель, чтобы сложилось правильное впечатление о загранице. Подтянуть английский язык, как все преподаватели английского любят говорить, нужно, чтобы улучшить свой язык, нужно жить в среде. Спойлер, это не работает. Просто жить не помогает. Вот это были главные наши цели. И немножко подустали от интенсивного рабочего процесса российского. Хотели больше спокойствия, work-life balance, больше отдыхать, не работать в выходные, в отпуска. Да. Поэтому мы решили. Вот мы решили попробовать. У нас был на выбор англоговорящие страны: Англия, Ирландия, Штаты, Канада или Новая Зеландия, Австралия. И как-то мы мы до этого еще в Англии где-то пару месяцев жили, просто посмотреть, как да, это... и учили именно как раз английский. Подтягивали английский и хотели посмотреть, как это быт в Англии. Но нам не очень понравилось, не то что отношение к иностранцам, отношение к не-нейтивам. Люди, которые не совсем... В Англии английский язык это они его изобрели, они им гордятся, и поэтому им так же, как россиянам противно, когда по-русски говорят неправильно, так же и англичане, они в целом открыты, они не злобные, они не пытаются как-то накинуться, растоптать и унизить, но все равно чувствуется небольшое такое отношение как к неместному. Нам это не до конца понравилось, и мы решили... Выбирать больше страну, которая открыта к иммигрантам. Это Штаты, Австралия и Новая Зеландия. Штаты нет, потому что мы их не сильно рассматривали, потому что они очень сильно по рабочей культуре, рабочему менталитету, они очень сильно похожи на россиян. И там, соответственно, тоже, если ты хочешь двигаться в компании, работать нужно в выходные, отвечать нужно после 6 вечера, и как в той шутке, то, что если европеец уходит в отпуск, он ставит автоответ, что я в отпуске вернусь через 2 недели, до этого времени, извините, не буду отвечать, то американцы ставят автоответ, то, что у меня сейчас операция, я вот через 4 часа отойду от наркоза, и я вам сразу отвечу. В целом, это, если вы молодой, амбициозный и хотите вджобывать и зарабатывать деньги, Штаты ваш выбор. Отбрасывайте все другие страны, все деньги в Штатах. Легко будет адаптироваться россиянам. Да, очень легко. Потому что именно вайб, атмосфера в Америке, да и Россия 90-х, наше поколение 90-х, 2000-х, оно выросло на американских
американских сериалах, приезжаешь в Америку и чувствуешь себя комфортно, как будто ты там уже был. Но так как мы уже говорили, что хотим work-life balance, Штаты у нас отпали, Канада тоже отпала, потому что хотелось климат более теплый, устали немножко мы от снега. Осталась Австралия и Новая Зеландия. Почему не Австралия? В Австралии, опять же, у нас было небольшие стереотипы. Во-первых... Все тебя хотят убить. Все же, не люди, а именно вся живность хочет тебя убить. Огромные пауки, крокодилы, питоны и, в общем, без знаний местной флоры и фауны из дома лучше вообще не выходить. Спойлер, это оказалось совершенно не так, потому что вы, когда жили в Новой Зеландии, я ездил в Австралию. И много очень знакомых, которые из Новой Зеландии переехали в Австралию и нам рассказывали правду. Правду. Да. В итоге осталась Новая Зеландия. Да, в итоге как так сошлось на Новой Зеландии, мы начали читать про нее, мы начали смотреть, какие есть визы, и в целом вот так мы начали уже подыскивать варианты, как нам переехать. Угу. Давай сделаем перерыв и поговорим, что мы такое сегодня пьем. У нас была другая идея. У нас изначально была другая идея. Мы хотели сделать белого русского. White Russian. Да, White Russian, и его потихонечку подтягивать, потому что, во-первых, он с кофе, он вкусненький, вечером хорошо бодрит, но... Местный магазин нас подвел, и сливки оказались прокисшие. Поэтому я пью что-то. Что я пью? Дмитрий. Что-то с мартини, наверное. Clover, что-то, да. Это коктейль из... Я вставлю здесь где-нибудь. Да. Джин, рецепт. Мартини, малиновый сироп, лимонный сок и белок от яйца. Угу. Я пью New York Sour. Это бренди, либо рай виски. Ржаной. Ржаной виски, лимонный сок, сироп, сверху немного любого крепленного вина. Давай. Да. Угу. Следующее. Мы определились со страной. Теперь наши действия. Есть два способа переезда. Легальный и нелегальный. Есть много. Есть два типа. Легальный и нелегальный. Нелегальные мы затрагивать не будем. Мы не слышали, мы даже можем в них рассказать, но просто не хотим, потому что... Это неправильно. Это, во-первых, неправильно, во-вторых, тогда вы не получите правильные экспириенсы. То, что если переезжать, нужно переезжать легально. Возможности легально переехать очень много. Просто нужно о них знать. И вот поэтому в том числе мы хотим сесть и рассказать об этом, как переехать. По крайней мере, как было переехать в 2018 мы году. визу получили в 2018. Чуть-чуть, может быть, что-то изменилось, но в целом процесс такой же. Вкратце, какие есть способы иммиграции? Понятное дело, через замужество, не наш вариант, мы уже были женаты. Студенческая виза, через учебу, через работу, по родственникам и разные такие уже нишевые типы, когда должен принести что-то очень ценное стране. Мы выбирали между учебной визой и рабочей. В тот момент, так как это наша была первая иммиграция, мы не знали, насколько это сложный способ, несложный. Мы сомневались о своем уровне английского, поэтому мы решили оба поехать на учебу. Учеба тоже может быть разная. Можно ехать на курсы английского или на профессиональную сертификацию, на дипломную программу. Мы поехали на дипломную программу, я по бухгалтерии, Дима по IT. На самом деле, если бы мы заранее знали, что погружение в среду можно сделать и без обучения, скажем так, и то, что обучение, которое там предоставляют, оно не совсем такого высокого уровня, как ожидалось, мы бы лучше один поехал бы на обучение, и второй бы получил визу, потому что в большинстве стран так разрешается, когда если кто-то едет на дипломную программу, родственникам дают визу. То есть, не родственникам, а партнерам. Да. Может быть, мы учились не в самом престижном вузе страны. Возможно, если учиться в университете Окленда, то, может быть, там уровень образования будет другой. Да. Но не точно. У них немножко другой подход, менее теоретический, более практический. И опять же, переквалификация, одногодовая переквалификация, это там достаточно элементарная программа. Ну, не элементарная программа. У нас было это элементарно, потому что мы пошли по своей же по своей специальности. Да. То есть, если бы люди не работали в этой сфере, то, соответственно, да, это бы им дало азы. Но это совсем обучение азам. Да. Это не профессиональное, не глубокое изучение каких-либо. Даже если сравнить с какими-то курсами переквалификациями онлайн-курсы, которые у нас
в России распространены. Все знают о них. Здесь могла бы быть ваша интеграция. Да, даже они намного лучше, чем та программа годовая, которые представляют такие страны для иммиграции. Мы поехали, как бы бог с ним. Да. Соответственно, при переезде диплома Level 7 там не будет английского языка, как у предмета, там именно будут профессиональные курсы, то есть курсы, которые по программе. Но нам вуз, по-моему, предоставлял какой-то бесплатный английский. Да, какой-то элементарный, разговорный. Опять же, проматывая вперед, лучше всего английский пошел, когда устроились на работу. Не в вузе, потому что в вузе точно так же будут иммигранты со всех стран. Учителя, если вы идете не в самые престижные вузы, учителя тоже будут из иммигрантов. Нейтивы там будут, только, не знаю, на ресепшене или в руководящем составе вуза. Как поступить на дипломную программу? У вас должно быть уже или опыт по данной специализации, или предыдущее образование. Да, сейчас мы именно в продолжение, как получить студенческую визу, как именно пойти по этому пути. Нужно будет собирать пакет документов. Можно обратиться к иммиграционным адвайзерам. Мы использовали... Ты, если что, это запикаешь. Они в целом... Работу они сделали, да. То есть нареканий к их работе нету, кроме того, что они нас не встретили. Привет, Денис. Нет, не Денис. Привет, Катя, да. А в целом, нет, работа... Люди нехорошие. Да, люди нехорошие, работу они сделали, но, опять же, если идти не через адвайзеров, то можно потратить меньше денег, потому что у вузов бывают скидки, если вы идете напрямую через вуз. Вы четко будете знать ваш статус, то есть, что там у вас с визой, сколько вам его ждать, вы ни от кого не зависите, то есть, если даже менеджер, с которым вы работаете, не выходит на связь, то вы спокойно все контролируете. По сложности зависит от вас. Нам это тогда было сложно, сейчас это уже не сложно, потому что мы много где путешествовали. Мы знаем, как общаться с органами. Знаем, как заполнить документы на визы, студенческая виза, также виза. Да, если в России вы общались с органами по работе, либо вы общались с органами, там, не знаю, что-то у себя дома организовывали, там, с депутатами общались, то это вообще будет элементарно, потому что все онлайн. Особенно Новая Зеландия чем хороша, что у них, они приняли когда-то законопроект, что все должно быть написано понятным языком, в отличие от всех остальных стран, где есть английский и есть документальный английский. Есть, да, бюрократический английский. Да. В Новой Зеландии это все просто. И дальше вы потихонечку начинаете собирать пакет документов для виз. Опять же, мы не иммиграционные адвайзеры, мы говорим о нашем опыте. То есть, если вы захотите такое делать, идите на сайт новозеландской миграции, читайте, что вам надо. Для нас тогда было необходимо приглашение от вуза, то есть нужно было отправить вузу документы, подтверждающие вашу текущую квалификацию, что вы оканчивали. Мы отправили, соответственно, наши о высшем образовании. Нужно было пройти английский. На тот момент мы давали онлайн-экзамен, что-то наподобие IELTS, только в самом вузе. Да. Сейчас, по-моему, это уже отменили, так что придется сдать или IELTS, или TOEFL, или PTE. Любой вариант подходит. Да. Раньше вузы могли вас аттестировать, а теперь только одни из этих стандартных экзаменов. Справки из банка, что у вас достаточно денежных средств на проживание и на обучение. Опять же, медкомиссия. Все суммы, будут на сайте будут написаны. Да, медкомиссия, причем медкомиссия нужна особенная, аккредитованная. Мы когда жили в Питере, только один доктор на весь Питер мог это сделать. И в Москве, по-моему, тоже одна или две клиники, которые сертифицированы. Да, нужно будет к ним записываться, ждать, по-моему, месяц. Там обычное обследование на... Там общее здоровье, рентген, что нет туберкулеза, там ушей, хвоста, вот этого вот всего. Потому что уши есть, хвоста нет. Не наоборот. Собирается этот пакет документов, отправляется в иммиграцию и платится фи, то, что они ассессят. После того, как они выдают вам визу, пошлину за визу. Пошлину, да. Раньше нужно было отправлять паспорт, сейчас, по-моему, электронно. Мне пришла электронная, по-моему. Тебе поставили штамп. Тебе нужно было отправлять паспорт свой. Уже тогда было, видимо, для российских граждан это электронное, для европейцев нужно было отправить. Потому что я подавался, наверное, не в Европе. Да, потому что подавался из другой страны. Да, потому что подавался из России. И все, получаете визы, у вас есть время, когда вам нужно приехать, покупаете билеты, собираетесь, целуете родственников. И улетаете. Да. Желательно не в один конец. Как знать. Хорошо. Это один способ через обучение. Соответственно, вы год учитесь, год-два, если вы идете на более высокое образование.
Нет, там еще бывало, когда не было высшего образования, например, и опыта. Тогда двухгодичная программа была. Это не бакалавриат, это как, была двухгодичная. Да, у нас была годовая. После этого вы, радостно закончив вуз, получаете свою диплому, и с этой дипломой, не диплома, отправляете документы обратно в иммиграцию, и вам дают рабочую визу на 2 года. 2 или 3 года там, как повезет. Но открытая рабочая виза, не привязана ни к какому работодателю. После получения визы можно спокойно искать работу. Да. Кстати, параллельно мы не упомянули, что во время учебы тоже можно работать, но только part-time. Да, это только 20 часов. Да, 20 часов. Во времена каникул можно работать full-time, 40 часов, смотря какой работодатель. Да. Соответственно, все, вы после этого получаете 2-годовую рабочую визу, и в целом, если вы нашли работу, эта работа соответствует требованиям для получения резидентской визы, там, по-моему, какой-то минимальная оплата. Да, у них есть список квалифицированных специализаций. Если эта профессия находится в этом списке, то... Почти все IT-профессии, да, и бухгалтерия. И бухгалтерия, это почти все профессиональные профессии. То есть, если вы устроите Макдональдс, это не прокатит. Не да. Или там специалист по ноготкам, он тоже, к сожалению, не поможет. Или проститутка нельзя. Нельзя, да. В Новой Зеландии легализована проституция, но что в студенческой визе прописано, что, по-моему, в нашей рабочей было прописано, что проституцией заниматься запрещено. Да. С нашими визами. С нашими визами, да. Потом можно. Когда станете резидентом гражданам, уже можно. Да. Выпьем за это. Ваше здоровье, да. Устраиваетесь на работу, зарабатываете в течение 2 лет необходимый минимум, там реально минимум. Любая работа айтишная, она его покрывает. И дальше просто ждете резидентства. Для резидентства нужно еще раз будет сдать английский язык, потому что там нужно больше на проходной балл. Да, еще для конвертации визы из студенческой в рабочую нужно будет пройти местную медкомиссию также. Да. У них здравоохранение не такое богатое, они не очень хотят нести, скажем так, больные люди к ним приезжали, да. Но там проверяется, опять же, то, что нету хронических заболеваний, то, что нету давление проверяют, взвешивают, получается, чтобы не было ожирения и давление было в пределах нормы. Вот это 2 главных требования. Да. То, что была такая история с студентом из России, он был на инвалидной коляске, и студенческую визу ему дали, все нормально, он проучился, на рабочую ему уже не дали по медицинским показаниям. Он судился и в итоге выиграл, ему все-таки рабочую визу получилось получить, но потом потратил, конечно, и денег, и нервов. Если вы готовы к этому, тогда можете рискнуть. Если нет, лучше выбрать какую-нибудь страну с меньшими требованиями по... если у вас проблемы со здоровьем. Например, не знаю, диабет. Диабет, по-моему, не входит. Входит. Лучше всегда проверять. Да, такие серьезные моменты. Есть списки, соответственно, по этим спискам смотреть. Потому что в Новой Зеландии медицина почти, не бесплатная, но сильно спонсируемая государством. И вне зависимости от того, кто ты там, гражданин, не гражданин, тебя будут лечить. И поэтому, чтобы не обременять сразу больными людьми, они, соответственно, делают некую фильтрацию перед выдачей виз. И дальше там бальная система. То есть, соответственно, нужно 160 или сколько там баллов накопить. В целом, после года работы это накапливается. У вас будет уже локальный диплом, у вас будет опыт работы, вы сдаете английский язык. Не помню насчет... Мы оставим все ссылки в описаниях, если вы захотите посмотреть подробно. По-моему, по возрасту тоже. Если ты младше, ты получаешь больше баллов. Если не в Окленде находите работу, дополнительные баллы. Там чуть ли не 20 баллов, по-моему. Поэтому, если вы находите работу в Крайстчерче, в Веллингтоне, в Данидине или где-то еще, это очень хорошо. Потому что все-таки хотят разгрузить Окленд, чтобы все из него самый большой город, чтобы уезжали люди в регионы. Подаюсь на резидентство. В тот момент, когда мы подавались, оно занимало до 2 лет. В итоге мы так и не дождались, но это другая история. Сейчас, по-моему, все-таки это стало после ковида получше, быстрее. Они сделали проверку электронную, не нужно стопки документов, именно все отправляются бумажными.
И там получается, что если, допустим, у вас рабочая виза заканчивается, но вы уже подались на резидентство, то есть... Она автоматически продлевается. Не автоматически продлевается, нужно писать запрос. Она... Да. То есть там... Отказа, скорее всего, рабочая виза ваша будет продлеваться до вынесения решения по вашему резидентству. И резидентство, на самом деле, когда мы подавались, процент отказа был 20, что ли, или 10, и в это включалось люди, которые неправильно подавались, люди, которым не хватало баллов, то есть, они достаточно активно выдают. Сначала выдается временное резидентство, это то, которое такой же вид на жительство, как в России, то есть ты должен жить как минимум полгода на территории Новой Зеландии. После 2 лет уже выдается постоянное резидентство, там уже можно приезжать, уезжать. Когда временное резидентство тоже можно приезжать, уезжать, но не больше, чем на 90 или на 180 дней, по-моему. На 180, да. С постоянным резидентством уже такой нет проблем. Да, оно уже все постоянно, то есть можно уезжать хоть несколько лет, а потом вернуться. Соответственно, после 5 лет владения резидентством временным и постоянным можно подаваться на паспорт. Новозеландский паспорт хорош тем, что можно работать и в Австралии. Переехать. Так же, как ирландский паспорт, ты можешь, имея паспорт Ирландии, работать и в Евросоюзе, и на Соединенное Королевство. Немножко, поговорим про рабочую визу, которая по работодателю. Такой вариант тоже есть, когда мы переезжали, он был, точнее, сейчас, наверное, тоже есть. Да, есть. Это когда вы не хотите через учебу, вы хотите напрямую поступить на работу. Да, не очень многие работодатели хотят с этим заморачиваться, потому что там реально очень много со стороны работодателя заморочки, потому что Новая Зеландия защищает своих работников. Они хотят, чтобы нанимали среди местных, она не хочет, чтобы именно привозили иностранных специалистов. Но в таком случае, если вы находите работодателя, который готов с этим совсем запариться, работодатель подается на рабочую визу для вас, но вы получаете рабочую визу, привязанную к этому работодателю. То есть вы должны работать только с этим работодателем какое-то количество времени, 3-2 года. И в целом, если вам с работодателем повезло, это не проблема, но бывали случаи, когда работодатели этим пользовались, потому что они понимают, что в случае потери работы вы никуда не можете деться, у вас дается очень маленькое время найти нового работодателя, и вы очень сильно зависите от работодателя. Лучше никогда от работодателя не зависеть, вне зависимости от того, где вы. Это тоже один из вариантов. Да, тоже. Попытаться всегда можно, поискать работу через сайты LinkedIn или местные новозеландские, австралийские сайты Seek. По-моему, Indeed тоже работает. Да, Indeed, Seek, самый основной Seek среди локального маркета, не IT-профессии. IT-профессии там тоже есть, но если именно IT-шные профессии, то это LinkedIn. Список сайтов, где по поиску работы, мы оставим в нашем телеграм-канале. Там будет больше дополнительной информации. Подписывайтесь. Ставьте лайки, нажимайте на колокольчик, чтобы не пропустить новые видео. Также у нас есть каналы на YouTube, ВКонтакте и пока Телеграм. Но работодатель и рабочая виза — это хорошо. Но как вам его найти? Как найти работу? Это же не просто написать какой-то хороший в LinkedIn. Это же нужно правильно составить CV, правильно составить резюме. В чем разница между CV и резюме, вы знаете? Я знаю. Дмитрий, расскажи свой опыт составления CV и резюме. Но у нас абсолютно противоположное мнение по тому, как это делать, весь мой жизненный опыт. Я понимаю, что для меня это было 10% того, как я составлял CV, как я готовился к собеседованию, и 90% это абсолютная удача, рандом, whatever. Все мои работы высокооплачиваемые, меня находили абсолютно левые люди, то есть рекрутеры со мной связывались, я некоторым даже не отвечал. Вот мою последнюю работу я рекрутера где-то неделю игнорил, и потом уже в конце он меня задолбал звонить и писать. Я ему такой, ладно, сколько там по деньгам? Он написал, сколько по деньгам, я такой, давайте поговорим. То есть, опять же, не стоит уповать на удачу. Возможно, это просто синдром самозванца, потому что я, опять же, каждой своей работе и CV готовил. Да, мне кажется, ты сейчас просто обесцениваешь свой труд. Все-таки ты готовил и CV, и сопроводительное письмо. Тебе легче, потому что ты в своей карьере развивался в течение 15 лет. Тем, которые меняют сферу деятельности, как я, например, или для тех, кому нужны дополнительные сертификации для работы в других странах, таким профессиям, как врачам, например, бухгалтерии, учителям, им нужны сертификации местные.
Они не могут работать. Я не могла просто переехать в Новую Зеландию и начать опять работать главным бухгалтером. Мне нужно было получить бумажку. Айтишникам, конечно, в этом плане намного легче, и у них никто ничего не спрашивает. Опыт, показать себя на собеседовании, и все. И прибьешь деньги лопатой. Нет. Нет. Во-первых, все всегда говорят до налогов. Все забывают, что налоги не как в России 13%, которые платит работодатель. Никто никогда не говорит, сколько они получают чистыми. Здесь, например, почти 50%. 52 в моем случае. Да. Но не суть. Об этом мы поговорим в другом ролике. Тут именно больше про, нужно CV, резюме и cover letter. Cover letter — сопроводительное письмо. Да. Разница между CV и резюме в том, что резюме — это американский формат, он на одну страницу, вы в эту страницу должны уместить то, почему вы такой хороший. Опыт, свое образование, все ключевыми словами, то, что не хватит места на описание всех своих заслуг. Да, CV это кумуля витали, или как это так называется. Это именно от 3 до 7. 3-5 страниц. Да. У меня 7 было. Да? Не, я на 5 стараюсь учить. Где именно вы расписываете то, где вы учились, какие у вас сертификации. Какие ваши достижения, да. Это уже более подробненько, так все. Да. И, соответственно, сопроводительное письмо, cover letter. Cover letter вы описываете, почему вы оплаетесь на эту вакансию. То есть не просто вы закинули CV и cover letter такой, то, что я просто хочу вас работать. Нет, все-таки нужно немножко проявить творчество, нужно почитать, что это за вакансия, кто им требуется, и немножко рассказать, почему вы считаете то, что вы хорошо подходите. То есть я вижу, вам требуется там сетевой инженер, у меня столько-то опыта, я считаю, то, что я вам подойду, и я прочитал на вашем сайте ваши, ценности вашей компании, и я считаю, они мне очень подходят. То есть, на самом деле, bullshit, но хотя бы показываете то, что вы не просто так оплатитесь на 1000 позиций, а вот вы знаете, что это за позиция, вы знаете, что это за компания, и вам интересно работать. Про нее. То есть вы немножко потратили времени, так же, как HR потратит времени, читая то, что вы ему прислали. Теперь расскажи про свой вариант поиска работы. У меня он другой, так как я меняю сферы, мне, соответственно, при поиске работы в Новой Зеландии в качестве бухгалтера мне пришлось себя немножко понизить предыдущий опыт, потому что если бы я прописала, что я такая офигенская была главным бухгалтером и финансовым директором в России, то меня на работу обычного бухгалтера уже не взяли бы. Это получается как понижение тебя. Есть такое у них понятие overqualified. Переквалифицированный. Да, overqualified. Поэтому мне пришлось адаптировать его под те вакансии, на которые я хотела подаваться. Я выбирала вакансии, которые мне на самом деле нравились, которые мне по локации подходили, по должностным обязанностям, по зарплате. Где-то в порядке 10-20 вакансий я выбирала, составляла экселевскую табличку. Как же без экселевской таблички бухгалтеру? Прописывала, что за вакансия, что за компания, ссылку на эту вакансию, какая заработная плата, был у меня отклик потом на мое отправленное CV или нет, было ли интервью, собеседование или нет, ну и так далее. И результат. Такой у меня был реестр вакансий, на которые я подавалась. Потом после этого я адаптировала каждое CV свое и cover letter, соответственно, чуть-чуть под вакансию, чтобы были ключевые слова все использованы, те, которые есть в вакансии, чтобы она более подходила. Первый ряд выносила требования и опыт, которые релевантны в данной вакансии, и отправляла. После этого ждешь от 1 недели до, может быть, до 2-3 месяцев. Работодатели или сразу присылают отзыв, что нет, извините, вы не подходите, или просто молчат, или звонят, или пишут, да, приглашаем на собеседование. И обычно у меня приходилось, например, на 20 вакансий, где я подавалась примерно 5 звонков или откликов и 1-2 собеседования. Это довольно-таки хорошо. Есть, конечно, другие варианты, как некоторые используют, но обычно более отчаянные люди, когда им нужно срочно найти работу. Они просто оплавятся на 1000 вакансий. Но это не мой метод, потому что я все-таки хочу работать там, где мне бы понравилось. Там, где я бы хотела заниматься тем, что мне нравится. Поэтому я должна выбирать работодателя в первую очередь, а не так, лишь бы что. У меня, соответственно, наоборот. Я больше раскидывал, у меня никакого реестра не было, мне тоже звонили. Я уже по ходу разговора пытался разобраться, кто мне звонил.
То есть, а из такой компании, ну да, я отправлял, ну вот примерно вот так вот. Ну и да, в целом, самое главное во время телефонного разговора показать, что вы адекватный, что вы можете говорить по-английски, что, ну, в целом, вот вы такой вот человек. Это не собеседование, это больше для HR такой позвонить, понять, что человек существует, понять, что он говорит по-английски, понять, что он имеет право работать. Они почти всегда спрашивают, какой у вас визовый статус. И после этого, соответственно, вас приглашают на собеседование. Собеседование чаще всего 3 раунда. Первое HR. Первый HR, когда это уже полноценное собеседование с HR, когда она будет вас расспрашивать о том, какой вы человек, чего вы достигали. Она будет спрашивать, возможно, некие технические вопросы, но HR не технические, а именно занимались ли вы этим? Да. Ну, например, если Дмитрий на Microsoft работали вы с Microsoft Azure. Да. Ну, да, такие элементарные вопросы, или, например, потому что HR, они не технические люди, они не поймут, что вы им ответите, если технически, но они поймут, если вы ответите да или нет. Да, или в каких программах вы работали, если бухгалтер, например. Потом второе собеседование чаще всего это техническое собеседование, оно проходит либо с менеджером, либо с сотрудниками из отдела, то есть с которым вы будете работать. И опять же, это одна из таких вещей, которые следует помнить, что они не смотрят на уровень ваших... Они, естественно, смотрят на уровень технических знаний, но технические знания не стоят во главе угла. То есть, мы, люди, получившие весь опыт в России, этому не удивлялись, для них немножко наплевать на то, сколько вы знаете, потому что обучить можно всегда. Это не самое главное. Самое главное, чтобы человек был хорошим, то есть nice guy. И что на собеседовании с HR, что на собеседовании техническом, главное показывать позитив, показывать, что вы замечательные, были тяжелые ситуации, вы из них так-то выходили. Из технического собеседования, естественно, это любой ответ. Не нужно уходить в дебри и сразу технически рассказывать, вот вас там спросили, как настроить сеть, и вы там вплоть до команды. Это не сильно интересно. В общих чертах вы, если можете рассказать, показать, что вы знаете, о чем вы говорите, и если вы еще к этому историю какую-то веселую приплетете, это вообще хорошо, потому что... Разрядить обстановку. Да, потому что технические люди, им тоже не очень комфортно общаться. То есть, как вам с ними немножко некомфортно, так и им с вами немножко некомфортно. Как только вы это переведете из режима интервью в режим беседы, все, вы, можно сказать, собеседование, даже техническое собеседование, вы nail it. То есть, вы его прошли спокойно. И третье собеседование — это уже менеджером и каким-нибудь техническим директором, либо с менеджером и менеджером из другого отдела. Это уже behavioral, да, где будут задавать вопросы уже не то что технического характера, а характера на то, как бы вы поступили. К примеру, у меня один из вопросов был, с утра приходите на работу, у вас там прод лежит, а вы тут только, не знаю, с отпуска вернулись, что бы вы сделали? Я так прикинул, что это может быть. Я такой, был вчера релиз или релиза не было. Если релиз был, возможно, это вызвано релизом. Если релиза не было, то, возможно, это вызвано чем-то еще. Я бы пошел, проверил внешние мониторинги, то есть, если это хостится где-нибудь в Azure. Как у Microsoft дела? Ничего ли там у них не в дауне? Окей, очень технически пошел, это не всем интересно. Я так технически рассказываю, но, опять же, когда я это рассказывал им, это больше было так. То есть, я бы то проверил, это бы... Процесс, что бы ты сделал бы? Например, вопросы могут быть, как вы будете выходить из конфликтной ситуации, например, с кем-то из другого отдела, чтобы проверить, как у тебя логика и твое мышление работает. Мы вкратце рассказали. Если вы хотите, чтобы мы более углубились, добавили какие-то больше жизненных примеров, с которыми мы сталкивались, потому что у нас все-таки опыт был большой, пишите в комментариях, обязательно все сделаем. Видимо, нам все-таки придется разбить видео на 2 части про жизнь, культурные особенности, адаптации в других странах. Это уже будет в другой части ролика, так что подписывайтесь, чтобы не пропустить. Давайте подведем итог. Какие же плюсы и минусы работы за границей? Например, Новая Зеландия и Ирландия. Какие плюсы по сравнению с российским опытом? Более расслабленный environment, более расслабленная среда, то есть, соответственно, люди могут даже немножко на вас косо смотреть, если вы перерабатываете, потому что... Да, это бывает. Да, потому что в целом вы работник, и если у работодателя
да, скажем так, вы не поспеваете в сроки, это, скорее всего, даже не ваша вина, а то, что работодатель не рассчитал, сколько им нужно стафа. То есть, на самом деле, если вот у вас рабочий день заканчивается в 6, ну, вам и в 6 надо уходить. Да, если ты что-то не успеваешь, да, если что-то не успеваешь, подходишь к менеджеру своему, говоришь, что слишком большой объем работы, может ли кто-то там сделать за меня какую-то часть, или давайте увеличим сроки. Это все нормально, все обсуждается, не нужно там рвать жопу. Никому. Делаешь свою работу, и работодатель платит тебе за это деньги. То есть, если они не успевают в сроки, то это уже нужно разговаривать, то, что нужно действительно больше стафа, либо уменьшить скоп проекта. Просто объясняешь причины, почему ты не успеваешь. Может быть, потому что много слишком ручной работы, или что-то там другое навалилось, или отчетный период, или что-то сломалось параллельно. Всегда нужно разговаривать, все мы люди, все мы понимаем друг друга. По деньгам. Сколько вы зарабатываете? Изначально при переезде, соответственно, уровень жизни понизится, к этому стоит быть готовым, причем понизится в зависимости сильно или не сильно, в зависимости от того, с какого региона России вы. И с какой должности вы изначально уезжали. Если вы занимали какую-нибудь позицию руководящего, то небольшой шанс, что вы сможете сразу в новой стране найти также руководящую позицию. Придется немножко понизить себя. Даже не небольшой шанс, а шанс небольшой. Небольшой шанс, что вы найдете. Большой шанс, что вы не найдете. Это даже не зависит от того, что, как я упоминала ранее, это сертификация, это другое. Именно руководящие позиции очень различные в России и по крайней мере, в европейском регионе и в новозеландском следующий ролик регионе. О том, именно как рабочая культура жизни, некие особенности. Как адаптироваться, как учить язык, как себя подготавливать. Тоже забудьте про все эти уровни английского. B1, B2, C1. Это не работает. Нет, это не работает. Мы вам расскажем действенный рецепт, что нужно делать, чтобы чувствовать комфортно себя при иммиграции. Но это будет в следующем ролике. Про плюсы еще хочу рассказать, что даже с учетом того, что стоимость жизни и аренда квартиры, жилья будет выше, чем вы привыкли платить в России, все равно остаток, сколько у вас будет на руках оставаться, это будет больше, чем то же самое, что у вас оставалось бы в России. Не говорю, конечно, про всех, но это среднестатистический работник, который работает на дядю. Про минусы. То, что придется немножко себя понизить в планочке. Если у вас и дети, это также будет тяжело с интеграцией первое время. Смотря в зависимости, дети какого возраста. Подросткам будет тяжелее, детям младшего возраста будет, мне кажется, даже весело, и это хороший шанс для них начать интеграцию. Чем раньше, тем лучше. Но тогда уровень жизни нужно еще меньше рассчитывать. Остаток у вас будет еще меньше, потому что дети — это нагрузка на бюджет. Из минусов то, что не ожидайте, что все будут к вам относиться, не то что по-дружески, что никто не захочет с вами сразу дружить и заводить некоторые, скажем так, более тесные отношения, которые, как в России, приняты, что, допустим, устраиваясь на работу, вы с коллегами начинаете именно уже дружить, так же, как в вузе или в школе, одноклассниками. Люди в западных странах и также в Новой Зеландии, Австралии, они более дружелюбные, но менее открытые. Да, то есть у них есть свой круг общения, который сформировался у них с детства, и они вот в этом круге общения общаются. То есть вы им там не сильно нужны. Какой бы вы замечательный ни был, это дело, как говорится, дело не в вас, дело в них. Среди друзей, скорее всего, будете заводить дружбу с русскоговорящими. Или с теми же иммигрантами из других стран, например, с Бразилии, с Китая. Может быть, кстати, один из минусов, не то, что даже минус, а это в итоге это получается в плюс, но в первую очередь, когда только переезжаешь, для тебя это может быть какой-то сложностью. Именно понять культурные особенности разных стран и разных людей. Это еще сложнее. Одно дело, когда люди разные, а еще и культуры разные. Общение, соответственно, будет меньше, намного меньше, потому что вам будет тяжело просто заговорить изначально даже на улице. В культуре small talk нужно учиться, и пока вы не научитесь именно общаться быстро ни о чем. Ни о чем, да. Да, это будет тяжело. Вы будете себя чувствовать отщепенцем, то есть белой вороной, с которой никто не хочет общаться. Это, опять же, дело не в вас. Точнее, дело в вас. Дело в вас, потому что вы здесь не родились
родились и не выросли. Но в целом все через это проходят. Дальше уже, когда вы придете на работу, дальше уже, когда будет... Когда вы сами уже расслабитесь, да. уже чуть-чуть адаптируетесь. Начнете находить каких-то людей по интересу, тогда уже будут заводить. Будет уже хорошо. Да. Это все, что мы хотели сегодня рассказать в этом ролике. Следующие ролики будут про продолжение, про культуры, про... Еще про что-нибудь? Культура быта, как переезжать, с какими сложностями столкнуться именно в бытовом уровне, в бытовом плане. Именно как переехать, например, с животными. Это может быть тоже для кого-то сложность и более затратно. Даже затратнее, чем, наверное, с детьми. Да, в целом, как не вылететь с работы в первые 2 дня. Это одно из тех вещей, которые нужно помнить, что вы уже больше не в России, рабочий environment здесь абсолютно другой, культура абсолютно другая, и с некоторыми, что в России считается стандартным и даже поощряется, здесь вас могут попросить, потому что вы не фит, вы не подходите команде. И это просто нужно знать. И понять. И понять. Это не хуже, не лучше, это просто по-другому. Но проработав в такой культуре там больше уже 5 лет, ты начинаешь ее ценить. Сейчас, обратно возвращаться не хочется. Сейчас отношение работник-работодатель в западных странах более справедливое с 2 сторон. Вы оба, и работник, и работодатель, делаете общее дело. То есть не вы виноваты, не работодатель виноват в чем-то. Вы вместе, если есть проблема, вы пытаетесь найти решение. Вы не пытаетесь найти, кто виноват. То есть не нужно искать scapegoat, не нужно искать козла отпущения. Нужно именно находить решение проблемы. Тебе точно все. Все. И в будущих роликах, соответственно, будет не только про иммиграцию. Мы в Ирландии живем уже 3 года, мы здесь владеем уже недвижимостью. Мы будем рассказывать об устройстве в другой стране на примере Ирландии. Что такое credit scope, credit rating, как получать mortgage, ипотеку, как искать дом. Особенности могут быть везде, но в целом процедура, она одинаковая в этих странах. Да. Если вы хотите, чтобы мы рассказали что-нибудь еще, пишите в телеграм-канал, пишите в комментариях. Мы это читаем. Всем спасибо. Спасибо за внимание. Не забудьте подписаться, поставить лайк. И увидимся в следующем видео. Пока-пока. Пока-пока. Надо выпить. Что хотел сказать? Что? Ты забыли. Явушки-воробушки. Давай, я кушать хочу. И поиграть часик. Тебе еще монтировать это сегодня? Нет, я сегодня 1 монтировала, я 2 не монтирую в 1 день. Ты хочешь, чтобы ночами, как все остальным блогеры, монтировала, сидел? Тогда будешь спать без меня? Нет, ты просто не поиграешь, а помонтируешь. Идешь.